Братик мой Султан, сегодня моя подруга Екатерина пригласила нас с тобой на свои именины. Но она живет далеко-далеко, в деревушке, и до нее будет очень долго добираться. Но это же ерунда, ведь будет же так весело. Я с собой обязательно прихвачу гостинцы. У тебя здесь на столе. Смотри, что я приготовила. Пончик Обалденный вижу. пончик. Клубничный. Да, клубничный. Хот-дог. Мое любимое. Она, наверное, таких и не пробовала. И большая плитка шоколада. Круто. Это я все сложу в свою замечательную сумочку. Ведь такой вкуснятины в деревне не найдешь. Эх, так хочется быть самой красивой на празднике. Тем более я городская жительница. Я должна быть законодательницей мод. Пойду покручусь перед зеркалом и примерю свои очень красивые бантики. Сейчас я их буду примерять. Какой красивый бантик, здорово! Какая я красивая! Ладненько, на всякий случай примерю второй. Ух ты! Вот, наверное, в этом я и пойду. Деревня там в самом лесу, и я буду очень модной в этом лесу сегодня. Здорово! Пойду соберу гостинцы. Только бы не было дождя. Ох, и долго же мы шли. Но мы уже в лесу. Скоро мы дойдем до той деревушки и пойдем отмечать праздник. Здорово, я так рада, так рада. Пойдем. Ой, что это такое? Неужели дождь пошел? На меня капелька дождя упала. Мы же вымокнем до нитки. А мой прекрасный бант, что с ним будет? Его же просто можно будет выбросить. Кира, смотри, что я нашел. Что? Мухоморы. Смотри, какие красивые и большие. Давай возьмем их вместо зонтиков. Хорошая идея, братик. Ну тогда уж вместо шляп. Ну что, смотри. Ты такой смешной, я не знаю, на кого ты даже похож. Посмотри, какая я красивая. Очень классный зонтик получился, и бантик свой приберегу. Ну что, пойдем. Быстренько пойдем, чтобы дождь нас не залил. Слушай, братик, да мы похожи просто на два гриба, бегущие. Да-да-да. Ох, я вижу свою подругу. Ура, мы добрались, братишка. Привет, Екатерина. Привет, Кира. Привет, Султан. Ребята, ну наконец-то. Мы так переживали. Ведь на улице такой дождь. Кира, какой у тебя замечательный бант. А шляпка просто ах. Ох, какая же у тебя красивая шляпка. Сейчас в городе все такие носят. Мне нужна такая же. Как красиво. Мне так смешно. Я-то знаю, как эта шляпка досталась моей сестре. Ой, забавно-то как. Подружка, я принесла тебе много угощений. Сейчас выложу на стол. Ну смотри, подружка, смотри, у вас такого здесь точно нет. Вот это вот пончик. Как тебе? Ты видела такое? Ну, наверное, подобие что-то этого видела. А дальше угадай, что посерединке. Как там его? Хот-дог. Хот-дог, точно. Он очень вкусно тебе понравится. И большую... Молочная шоколадка. Молочная шоколадка, ты права. Ну все, это вам угощения городские. Ну все, теперь можно праздновать. Поздравляю тебя с именинами, моя подружка. Спасибо. Пойдем танцевать. Пойдем.